межсезонья. И сегодня От завершается на зарете. Атака может получиться. Классный. Да, забивай. Гол. 1-0. Джон Руис. Его есть И рахунок открыта. Вот так Днепро. Да, классный пас. Пятка. Нестандартное решение. Нельзя сказать, что он напрашивался. Но это логически, наверное. Можно сказать, что логическое завершение того Начала за сторони Дніпра Матеус. Фантастична передача від Матеуса. Джон Руїс віддав цю передачу з глибини. Вбіг, ніхто за ним не побіг, ніхто не завадив. Хотя і настаражуває зазуля. Ось він, Роман Зазуля, ось для чого він потрібен був в глибині поля. Як він поборолся, як він в підкаті зіграв стандартне сповнення шахтера. 1-1. 1-1 забывает Донецкий Шахтар. И робится Максим Малышев. Опорный пив записник. То, что я и говорил в начале, что очень хорошо он действует на стандартных положениях. И вот это подтвердил он забитым мячом. Не досмотрели. Алы, они всегда слагаемая ошиба. Необязательный обязательный Там не досмотрели. И как следствие пропущенный мяч. Но тем не менее, это еще лут забитых мяча. Бегая Максим что вид с в 12 пробывает голландку. Лучкевич не доработал с ним. Надо было плотно играть. Посмотрит чемпионат да? И увидит, как там футболки с людей срывает. А он здесь дал, дал спокойно пробить, как на тренировке. Но ну, и Малышев направил мяч, направил в мертвый. Полетело хорошо сегодня действовать. Подборы выигрывают, разгоняют атаки. Это очень важно. Зазуля, а Зазуля на, на Шахова. Можно пробивать. Рахунок стоит да. Снова мы видим провал. Провал в середине у Шахтера. И классный мяч забивает Евгений Шахов. Напомним тем самым. Голевую отдал. Надо посмотреть. Лео Матос сыграл на Зузуле. И Зазуля Вот один отдал. дотик. Какие же шпаги. И сколько просто. Ямлаштовка вкидає, прекрасно вкидає рукою на хід для Оматосу. Матос на Матеуса. Матеус проти нього Ярослав Ракицький. Один в один. Матеус може обігрувати. Робить простріл. Напад за Робить рахунок. 3-1. Це фантастика на дніпро арені. Шахтар дуже рідко пропускає в Україні. Говорило про те, що постарается сегодня забить. Да, перед я Говорил лаштуки забью, забью Как Як брось. же швин вкинул на Матоса як же швин вчасно выкинул. Ну и Лео Матос побег вперед, завадил выбитый мяч. Опередил, Центральная зона захисту, снова на снова она пом... Забирает мяч, снова атака. Приятно видеть такой Днепр. И вот как венец. Финальти. Усилий команды последнего штурма, казалось бы, будет... Посмотрим, кто сейчас будет бить. Безус выдает хорошую передачу, на То, что я говорил, идет на фол сознательно, тяжело подобраться, прикрывает мяч корпусом, качает, и вот да, что? сможет ли увеличить преимущество. Да, перехитрил, перехитрил Андрея, хотя Андрей очень хорошо считается мастером по отражению пенальти, но сейчас ничего не смог. Полностью реализовали, наверное, то, что планировали и о чем договаривались футболисты Шахтера тоже, ребята, старались, но силы